Рот. Это у меня была девушка, она очень любила скандалы, и я ей посвятил это стихотворение. После этого мы расстались. Тебе не идут разговоры, особенно если пьяна. Не падать в болото позора поможет лишь тишина. Твое идеальное соло находится на глубине, когда раздаются лишь стоны гортани, надетые на мне. Вдвойне эти чувства приятные, орально-вокальный комфорт и факт, что услуга бесплатна, бесценным твой делает рот. Но если убрать этот довод и просто начать разговор, то все рассуждения снова к скандалу подводят в упор. Я сразу не видел проблему. Мне нравились эти понты, но твой необузданный демон прям просит во рту тесноты. Поэтому ради контроля, комфорта и ценности слов прими исключительность роли. Соси, пока рот не свело. Спасибо.